Вам подяка и повага. Богдан, дякую, дякую. Ответь полякам за Волынскую резню. Что я им должен ответить? Так, Димка, ты красавчик. Повезло твоей супруге. С приветом из Москвы. Приветствую. Так, Дима, ты резекцию сделал или что? Резекцию, резекцию интересно в Киеве работает конечно работает размовляет и так и так я кажу что украинское с твоих уст выходит дуже нежно и ты стоишь такой халесий дякую привет азербайджана приветствую так поддерживаю бандера да привет из россии привет Окраина тоже не будет скоро возьми в рот блядь дура так Так, Димон, завтра стрим будет обязательно, завтра с базара будет стрим. Блин, ребята, я тут, конечно, до конца. Так, ребятки, все, может, чьи-то сообщения пропустил. Извините бы, я просто большой объем людей, не успеваю все читать, но я стараюсь. Облычья бедняка Колывин був детыною Омск, приветствую. Вы думаете, чем все закончится? 120 тысяч перекину. Отлично, давай, перекидывай. Привет, ты раб Америки? Нет, я хозяин России, блядь. Канина уже Найман. Обязательно, когда закончится война, приеду в Казахстан. Героям слава. Так, я украинец, и таких, как ты, гнал бы с окраины. Так а что ж ты съебался, украинец, блядь, а? Ч ж не гонишь, блядь? Ты ж небось, блядь, подсъебался отсюда, сука залупа не мыта. Если хочешь погнать каждую субботу воскресенье, я в Киеве на Петровке, на Барахолке. Там у любого спросишь, где Димона найти. Подходи, блядь. Будешь гнать. Сука, недоразвитое чудовище, блядь. Так, поскорее бы закрыли эту в России орки, пусть идут чебурные от казахи за героев Украины. Мария, спасибо, героям слава. Так, привет, блин, привет. Приезжай, пожалуйста, манжерок. Блин, ребятки, я сейчас... Так, узбек сила, пока. Скоро жди, за тобой идем. Давай. Шляпу специально мыть не буду. Все, как ты любишь, блядь, с сырком под залупным встречу тебя, блядь. Шляпа вонючая. так так ты славянин так Зеро, приветствую приезжай привет из якутска привет приезжай Манжирок, я там ну я очень хочу чтобы интернет закрыли интернет привет из баку привет ты за Украину, конечно, мужик, ты классный, спасибо, Кайзер, читаю комменты, и такие дятлы пишут, да, жесть вообще. Ростом на дону мы тебя любим, пупсик, спасибо, Машенька. Да, привет, угли, ждем прилеты, сколько лет дочь, Димон? Да вот, 18 числа, 12 лет было. Очень адекватных людей, вам и вашей семье желаю всего наилучшего. Спасибо, я знаю, что много адекватных что-то схуднул бы операцию сделал. Ну, похудел, я специально делал операцию для того, чтобы похудеть. Так, Николай Одесса, привет. Где герои все так вот ждешь прилеты, блядь. Жду, пока тебе, блядь, на голову кирпич дури упадет. Так, Ростов, Дону, привет. Луцк, мои витания, это дано, слава Украине, героям слава. Как к Зеленскому относишься? Нормально отношусь. Заканчиваю же, дед, отдыхай. Ха-ха, я ржу от привет, мы тебя любим, пупсик. Так, чё, как Олимпиаду в Париже отпраздновал? Прекрасно. В основном радует, что были приглашены для открытия Олимпиады, блядь, артисты с России. Так, я с Киева. Так говорит, радости, тот полупокер